Мы кололи в перепонку кур от оспы. Чё проще? Да, платили тогда 30 рублей в день. Мороженое стоило рублей 6, хватало вот так вот школьнику. Потом пошел на перетарку, это когда цыплят уже подросших пересаживают вот в эти корпуса. Там платили 50 рублей в день, уже зарплата солиднее, хватило на кассету «Нана» и пистолетик с пульками. Потом в 8 или в 9 классе захотелось мобильник. Родители сказали, знаешь, где денег заработать. Летом грузчиками с ребятами пришли, заработали, и так первый мобильник Siemens у меня и появился.